У місті Шостка співробітники Державної служби охорони затримали 30-річного чоловіка, що намагався пограбувати аптечний кіоск вночі. Даний чоловік вже не перший раз попадає в поле зору міліції за подібні дії. На даний час його достали до дорого відділу міліції, проводяться слідчі дії. Після шість часов втрат мені дзвонили з охорони, охрани, охорони, і сказали, що наш варю зробив роботи на загалізації. бригада но задержали. Ну расскажите нам, пожалуйста, что вы хотели там взять? То есть вы хотите сказать, что вы никуда не лазить Конечно. Нам даже утром было ехать. Вот этот лист обшивки, который уже преступник снял и бросил на батарею, снял, бросил. Это вот там вот наверху все это было проявино. Обязательно могу сливать и вот Вот там Все прибито, забито. Сейчас все это. Вовремя приехали, вовремя его задержали, потому что у нас здесь находятся очень большие материальные ценности, у нас очень много здесь очень дорогих медикаментов, и если вы это было ограблено, то платить, наверное, пришлось все-таки нам. Вот. Спасибо им, конечно, большое за быстроту, за... Ну, я, я ребятам очень благодарна.